Добрый день, уважаемые читатели! Клочковская сельская библиотека представляет час обзора, посвященный Аль-Фараби. Гении не умирают. Если бы мы жили без таких идеалов, то и не было бы высоких целей, подобно тому, как если бы человек не изобрел лук и не пустил бы его вдогонку орлу. Он бы не гулял сегодня по космосу. Как бы там ни было, древний мудрец вернулся к нам. Он вернулся к нам более чем через тысячелетия, потому что гений не умирает, они живут вечно. Он был воистину универсален, сочетая в себе выдающиеся таланты поэта, математика, медика, философа и музыканта. Первый распределил науку по категориям и внес свой вклад в такие области знаний, как астрономия, логика, социология, этика, философия, психология и право. Им написано около 160 известных нам трактатов, а некоторые из них, как и всякая классика, не утеряли актуальности до сих пор. Вот, например, выдержка из трактата о добродетельном городе. Город станет тогда добродетельным, когда почетное место в нем займут науки и искусство, когда мыслящие люди не только сохранят свою честь и достоинство, но и своим примером и воздействием на своих сограждан, как правителей, так и подданных, сделают все возможное для его совершенства. В память о великом мыслителе Аль-Фараби названы несколько казахских улиц. Его имя присвоено Педагогическому институту культуры в Шымкенте и Казахскому национальному университету в Алма-Ате. Имеются памятники философов в казахских городах Алма-Ата и Туркестан. В 1972 году с международным размахом был отмечен 1100-летний юбилей со дня рождения ученого. Центром мероприятий стали Москва, Багдад и Алма-Ата. Фараби написал более 100 трудов по философии и естественным наукам. Его наследие необычно велико и разнообразно. Он изучал все известные в то время отрасли знаний. Благодарю за внимание.